Там качаются сосны и качаются ели, но травам велю молчать. В голубой колыбели под пледом из перьев я буду тебя качать далеко, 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 далеко. Спят уже. Ты ешь. Ем, мам, ем. Вот так вот я и стала бабушкой Зиной. У меня теперь 2 внука. Почему ты мне не писал? Мам, ну о чем писать? Я сначала ждал пересмотра дела, потом узнал, что амнистия скоро, и... В свидании зачем мне отказал? Ну, мам. Ну зачем? Ну, любимая моя, но я не хотел, чтобы ты ехала так далеко. Чтобы видела меня такого. Не хотел. Сынок, мать своего сына примет любого, что бы ни случилось с ним. А папа Настиного ребенка, он где? Ой, пока не объявлялся. Я с расспросами не лезу, не люблю. Ну, мы живем все вместе, душа в душу. Слава Богу. Настю здесь приняли. Она работящая, добрая. Ей и Костику в каждом доме рады. Такая взрослая стала. Красавица. Это правда выросла. Ну, расскажи ты мне про себя, расскажи. Ну, мам, ну все тебе расскажу потом. Все. Любимая моя. Ну, ладно. Ладно. Я теперь счастлива. Ты дома. Мне больше ничего не надо. Все будет хорошо. Да вы присядьте, я сейчас. Мне надо посоветоваться. Хорошо. Простите, но мы не можем вас рекомендовать на эту должность. Извините. Девушка, простите меня, пожалуйста, 1 секунду. Я понимаю, вышел из тюрьмы, это не из санатория. Но у меня же все документы в порядке, здоровый человек, и характеристики отличные же. Дело в том, что я никому не могу показать эти характеристики. Меня просто не поймут. Бывший заключенный, у вас статья. Вождение в нетрезвом состоянии с непредумышленным убийством и так далее. Меня просто уволят за профнепригодность. Ну подождите секунду, девушка, 1 секунду. Ну постой же ты. Ну скажите, пожалуйста, извините. А то, что меня досрочно освободили, это не аргумент. Ну мне что, воровать идти? Я не могу рекомендовать вас на эту должность. Это понятно? Вы не подходите, у вас тюремное прошлое и нет опыта. Извините.
делаешь? Ой, сынок, ты уже пришел? Ну что, приняли? Что сказали? Пока не взяли, мам. Ну как это? Там все время требуются люди. Ну что это такое? Мам, ну, сегодня не требуется, завтра потребуется. Все будет в порядке. Да идите, не мокните. Пойдемте, пойдемте домой, обедать. Сейчас обедать придем. пойдемте. Костя, домой. Мы же и здесь себе работу найдем, правда? Ну вот, побежали. Побежали есть. Беги, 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 не мокни! Беги, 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 беги. Слушай, Костя, а чё это мы с тобой просто так идем? Давай на перегонки. Давай на раз, два, три. Побежали. Побежали, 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 побежали. Давай, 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 давай. Дай. Ой, Костян, как же небо на океан-то похоже, а? Вот заработаю много денег. Я отвезу тебя на океан. Наську возьмем, Антошку, бабушку Зину, да? А знаешь, что на океане есть киты? Киты – это такие огромные-огромные дельфины. Знаешь, что такие дельфины? Ух ты, не знаешь, что такие дельфины. Вот видишь, у нас уже есть с тобой маленькая мечта. Только ты о ней никому уговор. Сережа, пить хотел, компот. Мам, я спущусь, не поднимайся. Спасибо. Мам, я так рад, что я дома. А как я-то рада. Ты моя головушка. Сереж, А, пошел бы ты к ним повинился. кому? Ну, ты знаешь, кому. Мне перед ними виниться не в чем. Но они ждут этого, ты пойми. Они хотят, чтобы ты пришел с повинной головой. И гадости они нам эти делают только из-за того, чтобы хотят, чтобы ты пришел. То они дом подожгли. Ну, а завтра что, в колодец яду нам бросить? Ну ты что, действительно думаешь, что они подожгли дом? А кто? Ты думаешь, Татьяна, что ли, прибежала, нам тут дом запалила? Ну, Сереж. Мам, ну я не виноват. Ну я даже машину водить не умею. Сбил девочку. Ну о чем ты говоришь? А там отпечатки пальцев и все. Иди доказывай, что ты не виновен. Что? Ну, как так можно? Мам. Ну, мам, можно. Если не хочешь сесть в тюрьму, можно. Мам, ну я не хочу все это ворошить, ну, пожалуйста. Я виновен. Потому что нельзя так много пить. Мам, ну иди сюда. Дай кувшин. Подай, пожалуйста. На. Спасибо.
Привет, Настя. Привет, Сереж. А я шел мимо, подумал, может быть, тебе чем-нибудь помочь? Здорово, давай. А то я зашиваюсь совсем здесь. Обещала за неделю закончить, а работа на 2. А что нужно делать? Обои поможешь поклеить? Конечно. Давай. Как твой чердак поживает? Поживает. А ты обедал? Да. А что мама делала? Пироги печет. С капустой, наверное. Да, с капустой. Как ты любишь. Ну что, готово? Да, готова. Давай. Ага. Сереж, я тебя спросить хотела. Может, мы тебе мешаем как-то? Ну, скорее всего, ты был не готов к таким гостям. Мало того, что я, тут еще дети. Ну, я понимаю все, мы же как снег на голову свалились. Ты скажи, мы сразу уедем. И не беспокойся за меня, я придумаю что-нибудь. Ну, в конце концов, могу к маме вернуться в первое время. Она меня примет. Сереж, ну ты не молчи, скажи все как есть. Мы с тобой всегда говорили прямо и откровенно, как брат с сестрой. Ну, что здесь? Ой. Ой. Сереж, какая кровать! Это ты сам сделал своими руками? Ну все, ребята, Костя, теперь у вас своя комната. Какой запах, он прям вот, ну деревом пахнет, ну надо же. Красота. Как красиво! А давайте мы этим вечером сделаем торжественный ужин, а? Новоселье, да? Да, на новоселье. Ну, Сереж, ну это, ну я не знаю. Сереж, ты просто... Ну, во! Пойдем, Антошкин. Пойдем. Так. Что, сам будешь залезать? Ой, Мам, Осторожно, это осторожно, стоп. погоди. Давай. Ой, Старалась. куда ж ты? На скорую Может, руку, да? наконец-то? Да, на скорую руку. Будем отмечать нашу новую комнату, которая называется детская. Ой, Сереж, я же поблагодарить тебя хотела. Строителем от Новоселов. Ничего себе. Сейчас посмотрим. Ух ты! Ой, красота. Так приятно. Спасибо. Да не за что, мы же все тебя любим. Я потом померяю. Да, конечно. А от меня будут пироги к чаю. С капустой? И с капустой тоже, да. Ложить? Не будешь? Странно. Ты меня всегда сыр ел. Мам. Так, открыла уже. На, Ой, Давай спасибо. картошечку. Все. у тебя все есть. У тебя все есть. Я хочу сказать торжественный тост. Сереж, я мечтать даже не могла о такой детской и о таком чудесном доме для Костика и Антошки. Спасибо тебе. Да. Да. Сынок, я хочу добавить. Я за тебя очень рада, ты молодец. Справился с такой задачей. Такую замечательную построил детскую. Тебе пора открывать свою артель по производству деревянной мебели. Правда. Давай, залазь. Молодец. Спасибо Это тебе. Тебе, Сереж. спасибо. Спасибо. Ну? С новосельем. Да. Не будешь сегодня спать, да? Не будешь вообще? Давай, укладывайся. Нет. Ну, я же устал, я что устал? По глазам. Все, ложись. Спи, Костя.
Спи. Тихо как. Да, тихо. Тебе Рубашка? идет. Спасибо тебе. Сереж, я спросить хотела тебя. Ты мне так и не ответил. Настя, ты меня прости, я сорвался. Ты же раньше совсем маленькая была. Тебе мама нужна была, старший брат. Вот я и считал тебя своей сестрой. Знаешь, а прошло время, и я теперь тебе не брат, а ты мне уже не сестра. Почему? Потому что я люблю тебя. Боишься меня? Нет, нет, что ты... Ну, может, я тебя испугал своей откровенностью? Да нет. Просто я жду мужа своего, Пашу. Мужа? Настя. Ну а где он? Почему так долго не идет за тобой? Не надо, Сереж. Да надо, Настя. Я хочу заботиться о тебе, об Антошке, о Костике. Давай не будем говорить о моей личной жизни больше. Это тебя не касается. Тихо, ребят, ну что вы? Детей только уложила. Чего вы? Расшумелись. Сереж. Ну что, доели? Молодцы. Вот так бы всегда ели бы. И проблем не было ни у вас, ни у меня. Ой, Сережка, что-то разоспался. Настя, а что это вы вчера шумели? Так спорили. О чем? Ну-ка, пойдем. Спасибо, все было очень вкусно. Пойдем, Костик, пойдем. Доброе утро. О, Доброе утро, мам. доброе утро. Завтрак. Давай. Бери сметанку. Сынок, а чего вы вчера шумели? Ну, расскажи, мне интересно, старухи. Ну, какая ты старуха? Вон какая у меня молодая. Да так просто о жизни разговаривали. Не хочешь, не говори. Если ты переживаешь насчет работы, не переживай. Как говорится, дай срок. Будет белка и свисток. Да. Блины вкусные. Еще бери. Угу. Фатима. Привет. Что-то случилось? Нет, так, мимо проходил. А ты все работаешь? Да, квартира большая, надо все тут покрасить. А мне еще надо будет дополнительные дни брать, я боюсь. А то не успею. А у меня еще заказ горит. Так давай я тебе помогу. И мы вдвоем за 2 дня управимся. А? Ну, хочешь, помоги. Понятно. Сереж, ты не переживай так насчет работы. Это же дело временное. Деньги есть. Не-не-не-не, я так больше не могу. Сидеть у тебя с матерью на шее, чувствую себя нахлебником. Дурачок ты, мы же одна семья. Сереж, ты опять? Ну ты же говоришь, одна семья. Вечно ты все перевернешь. Настя, вот я к тебе со всей душой. Я тебе говорила, я жду Павла. Кого? Павла? А он когда приедет? Сегодня вечером? Завтра? Послезавтра? Через год? А, да. У вас же у женщин есть такая манера мечтать. А перед тобой стоит реальный живой человек, Настя. И что? Ты нас всех усыновишь втроем оптом? Да. Поздно уж, давай работать.
А что происходит? Может, мне кто-нибудь объяснит? Что это за загробная тишина? Или вы забыли, что при Косте надо общаться, говорить? Но мальчик никогда так не научится разговаривать. Настя, передай, пожалуйста, горчицу. Слава богу. Я уж подумала, что поссорились. Спасибо большое. Ты? Я? А ты думала, кто? Ну как Да ты ты? не волнуйся, без всякого взлома. Просто меня тетя Вера, хозяйка, очень хорошо знает с детства. Я ей сказал, что мне нужно тяжелую побелку тебе в дом затащить. Вот и все. Выходит, ты сам все можешь. Даже лучше меня. Не знаю, лучше не лучше, но тоже стараюсь. Ну нет, у меня бы так никогда не получилось. Ну не скромничай. Ты тоже все очень аккуратно делаешь. Настя, а может вместе будем работать? Ну а что, фирму откроем? Я буду тяжелую работу выполнять, а ты, не знаю, краски подбирать. А? Видишь? И мужчина дома сгодился, да? Сереж, ты опять? Я не против работать вместе, но ты же мне как брат. Ну да, ну да. Настя, а ты можешь когда-нибудь мне искренне улыбнуться? А не по просьбе мамы? Так, и вот лучше давай с крыши начнем. Докрашивать. Нет, уже краски хватит. Лака, вот так. Все семейство в сборе? Аккуратненько. А? Тебя ждем. А я в магазин заходила, пирожное купила. Чай пить будем? Ну, чё, Костян, пойдем чайник ставить, да? Как Костя любит, да? Да. Павел его тоже полюбил. К врачу уводи. Ну, Паша тебя любит. Да, любит. Но не едет. Приедет. Мужчины по-другому время ощущают. Это я тебе как бабушку говорю, 2 внуков. Бабушка. Это кто у нас тут бабушка? Когда свои внуки будут, тогда и поговорим. А эти не в счет. Ну что, поехали домой спать? Поехали.
Привет. Привет. Я сегодня только до обеда, ладно? Хорошо, и за это спасибо. Сереж, я ж тебе пирожки принесла. С вишней твоя любимая. Хочешь? Нет, спасибо. Не хочу. Сереж? Да? Сереж, ты тут? Привет, Сереж. Привет. Я еле тебя нашла. Ну, нашла же. Нашла. Я сейчас быстро приодену. Я Наташа. Можешь звать меня Натой. Давай только на «ты». У меня руки грязные. Настя. Ну что, я готов? Пойдем? До завтра. Пока. А где девушка? Какая? Ну, та раскрашенная, разодетая. А, Наташа. Да, Наташа. А что? Сереж, ну зачем тебе это все надо? Что? Ну, весь этот спектакль. В смысле спектакль? Ну, я же вижу, это все не настоящее. Знаешь, пытаюсь хоть в кого-нибудь влюбиться. А у меня не получается. Как ты сказала, не настоящее? Да, не настоящее. Ты знаешь, что такое настоящее? Вот. Вот это настоящее. Сереж, прости, я не могу, я жду мужа. Какой муж, Настя? Пусти, Сереж! Постой! Настя, подожди, Настя. Настя, останови. Руки убери свои! Я завтра же уеду. Сниму комнату и уеду, понял? Да уезжай куда хочешь, но ты будешь моей, понимаешь? Не буду никогда! Будет! Остановись! Сережа! Да! Что происходит-то? Что? Что происходит? Люблю я ее, мам, понимаешь? Вот что происходит. Да она к тебе как к брату относится. Как к кому? Как к брату. Мам, да вы слепые обе! Сережа! Слепые! Что ж творится так? Ты куда собралась? Так будет лучше, я найду комнату и уеду. Только, пожалуйста, не ссорьтесь с сыном, хорошо? Куда ты собралась с двумя пацанами? Я не могу здесь остаться, поймите. Не пари горячку. Ну что вы делаете? Настя вещи собирает. Сынок, у тебя это серьезно? Да, мам. У меня это серьезно. Тогда не надо носить. Ну, пусть Настя примет решение сама.
Сережа. Сынок, сынок. Тетя Тань. Что случилось? Настя, а где Сережа? Не знаю, вышел куда-то, наверное. А что? Что такое? Господи, как же сказать-то ему? О чем? Зинаида Васильевна. Мне из больницы позвонили. В общем, ей в школе на уроке плохо стало. Сердце. Вызвали скорую. Это Весли. Пойду я, Сереж. Держись. Держись. Настенька, можно тебя на минутку? Настюш, зайди как-нибудь ко мне на днях. Есть разговор. Держись, девочка. Держись. Настя, помоги мне. Возьми уроки по домоводству вместо Зины. Ты же все умеешь, как она. Я попробую, но я ведь не педагог. Но зато ты умница. А я оформлю как четверть ставки, ну, как внеклассную работу. И тебе это поможет, когда в институт будешь поступать. Ты же собираешься? Да, я хотела бы. Ну вот. Только у меня будет к вам одна просьба. На будущий год Костика нужно в школу устраивать, а Антошку мы в садик так и не отдали. Можно я буду с собой брать? Ну, конечно, конечно, можно. Пойдем тогда заявление напишешь, и я буду уже оформлять. Отлично. Что так поздно? Я волновалась, думала, случилось что-то. Да нет, все в порядке. Ужин остывает. Есть не хочу, спать хочу. Прости. Что? Доброе утро. Привет. Опять кашу мне? Есть? Еще теплая каша и варенье. Чай сделать тебе? Нет, спасибо, я сам. Спасибо. Ну что ты не ешь?
Ешь, Костян, ешь. Мне со следующей недели на работу в интернат выходить. Наталья Владимировна просит на место Зинаиды Васильевны. У меня еще ремонт, и если ты можешь, побудь с ними в эти дни. Да я ремонт твой закончу, ты не переживай. И вообще, знаешь, тяжелую работу ты на меня перекидывай, а сама в школу. В школу. А Костяна из детского сада заберу, ты не волнуйся. Да, Костян? Ох, Костян, ты давай ешь. Ешь. Вот так, Костян, сейчас ремонт скоро закончу. И купим тебе лодку. Сначала игрушечную, а потом настоящую, да? На озеро поедем. Вот так не дают работать на благо государства. Будем работать на благо семьи. Давай руку. Ну-ка, тихо, прекратили драку. Сели, все сели. Я Анастасия Тетушкина. Что смешно? Да. А у вас есть отчество? Нам просто нельзя называть учителей по имени, только по имени-отчеству. Да, конечно, есть. Тогда зовите меня Анастасия Ивановна. Так пойдет? Я буду вести у вас уроки труда. Да. Как Зинаида Васильевна? Да, я постараюсь быть хоть немножко на нее похожей. Ну что, а сегодня мы будем учиться шить платья для наших любимых кукол. А начнем мы... Нужно достать материал. Материал? Правильно. Тогда иди вставай. Костик, ешь, Антошка спит уже, тебе тоже пора. Ну-ка, ешь быстро, кому сказать? Так, ну что мне с тобой делать? Это что такое? Ты что, опять не ешь? А со мной будешь? Давай так. Я быстро руки помою, ты быстро доедаешь, а мы потом чай пить. Договорились? Ну, пойдем. Держи, Настя. Проходи, Костян, ешь. Он заснул уже. Намаялся за день. Ты про Костика? Да. Я тебе первый разогрела, ты даже не притронулся. И котлеты холодные. Спасибо тебе большое, я не хочу. Сережа, тебе надо есть. При физической работе ты так долго не протянешь, понимаешь? Да подожди ты. Я не могу так больше. В смысле? Ну ты приносишь деньги, кладешь их на стол. Я не могу так. А ты что, хочешь, чтобы я пил, ногами тебя бил и денег домой не приносил? Нет. Значит так. Этот закон придумал не я, а моя мать. И нарушать его я не хочу. Вот шкаф. В нем будут лежать деньги. Бери отсюда сколько хочешь. На дом, на детей, на хозяйство. И знаешь, Настя, ты оставайся здесь жить навсегда. Так и мать хотела, а я просто не сразу это понял. Настя, и ты не бойся больше меня, я тебя пальцем не трону. А разговор на что ты забудь. Я не в себе просто был, понимаешь? Дурак ты. Я же не за себя боюсь. Мне на тебя смотреть больно.
Ты худой, нервный, не ешь ничего, одни чаи, гоняешь туда-сюда. Да ты почернел весь. В зеркало на себя посмотри. Лицо свое видела, одни глаза остались. Посмотри, посмотри.